дерево, которое на коленах прям зеленый лук, как чудный сад. Ты хочешь свежий чистый цвет, красивый, радужных цветов. Он раскрылся на букет. Я цветок сорвать хотела, как сладкий ладонь. Обжимался в сказке тело и жужжит. Не тронь, не тронь! Летом пчелкам целый день собирать нектар не лень. Отнесут его потом, будет звучит чудесный дом. Над цветком пчела жужжит и нектар собрать спешит. Весь нектар, что соберет, превращает пчелка в мед. Жу-жу-жу, жу-жу-жу-жу. Богу благодарна я. Жертву принесу Творцу, ароматную свечу. Правильно тебе пчелка сказала, не надо рвать цветы, ну пусть они на лугу. А ведь это контраст, та самая пчелка, которая рождественскую свечечку подарок Богу принесла, чтобы она на елочке сияла для новорожденного Христа. Ладно, я буду рвать цветы, только скажи мне, пожалуйста, вот эту пчелку. Конечно, все дети его любят. Да, это удивительный праздник. Все дети на свете любят его. Даже природа радуется и торжествует. И ты, конечно, знаешь, что в этот день во всех храмах и домах зажигают восковые свечи. Ах, как они сияют, прославляя Бога! Про такую свечечку, которой я все всех хотела сиять на празднике Рождества Христова, и будет наша история. А началась эта удивительная история с одной маленькой трудолюбивой пчелки. С раннего утра до вечера она летала по цветочным лугам и, распевая песенки, собирала сладкий нектар. А вот и она. Thank you.
Yeah.
В норке очень тесно, и мышка проживала. Мама-мышка и два маленьких мышонка. Голодные мышки в окошко глядят. Ну что там, братишка, не сыпите? Там белые мышки у миски стоят. И вкусные пышки у них на расхват. Темно, я боюсь, где наша мама? Да, темно. Ну что ж делать? Те свечи, что еще нам подарила пчелка-пчела, закончились. Но мы не должны бояться. Мы должны быть храбрыми мышатами. Мама скоро придет. Идем ее встречать. Поднесу обед мышатам. Уж голодные сидят, 3 дня не ели. Но к празднику Бог послал нам зернышек, целую корзину на поле удалось собрать. Ух, лапки совсем замерзли, пока из-под снега зернышко выбирала. Спасибо кроту, что нашел для нас зернышек. А эти яблочки передала из города сестрица. Вот будет праздник у бедной мышки. Слава Богу! Готовясь к Рождеству, мышка суетилась и, увидев свечку на полу, очень удивилась. Не может быть, свечка. Ну, а я думала, что это Рождество мы будем встречать в темной норке. Ну и повезло же мне. Ну и чудеса. Съели огонечек в моей норке на праздник Рождества. Мама, мама пришла. Вот, посмотрите, детки, что я нашла. Ой, ой, вспыхнул огонечек. Слава тебе, Боже, что в норке моей тесной свечечка пылает огоньком чудесным. В мышиной тесной норке свечка затеплилась. Мышка на соломке с радостью варилась. Яркий огонек пылал, жарко, как у печки. Как хорошо, что Бог послал мне кусочек свечки. Слава тебе, Боже, что в норке моей тесной свечечка пылает огоньком чудесным. Огонек свечи осветленное тесно на мышке ярким сиянием. И столько добра и тепла пробудила маленькая мышь, что непременно захотелось поделиться этой радостью со своим другом Сверчком. А где это наш сосед, Сверчок? Наверное, за печкой печальный целый день сидит. У бедняжки плохое настроение. Наверное, опять мышка болит. Порадуй ей его свечкой. Пусть приходит на огонек поглядеть. Соседушка, какая радость! Я знаю, точно-точно. Печаль твою развеет свечки на огонек. Вылаю. Вылазь-ка за печкой. Гляди, вылазь свечка. Ну вот еще, не жарко и от печки. Сосед, какой же ты все-таки странный сегодня. Какой вечер, а ты сидишь печальный. И ничего не надо, нехорошо и так. Но в Рождество все рады, а ты грустишь, чудак. Святая же замочка, наш мир пришел, Христос. А ты сидишь за печкой и повесил нос. Булочка из-за печки, гляди, бывает свечка. Ты слышишь, дорогой Сверчок, выгляни скорее из-за печки. Мой радостный желтый огонек смягчит твое сердечко. Сияй, сияй, мой желтый огонек, радость и тепло неси. Чтоб не печалился Сверчок, Боже, помоги! Хоть Сверчок и упрямился, но все же ему было очень интересно посмотреть на свечки на огонек. Ну раз, погляжу на твой волшебный огонек, смотреть долго не буду, не хочу, один разок. Сверчок увидел печку, вдруг сам как свечка засиял, вылез из-за печки, к свечке подбежал. Даже рассмеялся маленький Сверчок, так ему понравился свечкин огонек. Мышка, как приятно не на свечечку глядеть. Мне даже песенку сделаю, захотелось. Давай, давай споем. Yeah.
воскликнул своим чутким тонким голоском. Сюда! Я вижу звездочку большую-большую! Но как солнце сияет, глаз не оторвать! Надо мышке и свечку про это чудо немедленно, сию минуту рассказать. Сосед зашел к вам, чтобы сказать вам о том, что увидел звездочку большую-большую. Ой, а у вас светло! Какая радость! Да, да, нашла свечку, нашла. Я думала, что я самая несчастная, не смогу Богу послужить. Но и бедной мышке без меня было бы совсем темно. Получается, что я своим огоньком помогу Богу порадовать их в праздник. Скажи, друзья, кокошка, нам звездочка горит, а до сия ярко, она на нас глядит. Рождественский кулочек, мышатый светок, минута видит звездочку, за ней паучок. Яркая звездочка на небе горит, детям у елочки мама говорит, в целом мире торжество, наступило Рождество. С неба на тоненькую свечку яркая, ласково глядела яркая рождественская звезда. И наша свечечка плакала от счастья, благодаря Богу за его бесконечную милость. Так, какая так замечательная история. Мы его нашли. Спасибо.
Господи, я...